поставить поверку там, и они бы нас периодически били по физиономии, чтобы они вильно могли красти. Я бы им еще посоветовал мои данные залежности переименовать площадь бриллиантовой зелени. Поставить там два пузыря с зеленкой, чтобы нас они поливали. Знаете, вот как-то во время гимна видел здесь одну женщину, которая с закрытыми глазами пела гимн, как читала молитву. Я ну, ну ради таких женщин стоит стоять. Как-то тоже видел женщину, которая говорит с плачем на лице, на глазах, говорит, я хочу сюда приходить, но я боюсь, что мне дадут по голове. Я не хочу жить в такой стране, в которой вот женщина. Она ревела, ну как плач Ярославный, он душу рвет. И я не хочу жить в такой стране, в которой вот женщины приходя сюда, рыдают. Парней. Киеве избивают, стреляют в них пулями. Еще сегодня утром ко мне позвонил милиционер и удивительно вежливо со мной разговаривал, говорит, вот наша информация, что вас там разыскивают в Киеве, вас нет ни среди живых, ни среди мертвых, я живой. Все нормально, но он так добро со мной разговаривал. Я готов поверить в его но, должны же быть там тоже, мужики. И вот такому милиционеру я бы пожал бы руку. Всем вам удачи. Мне, наверное, следовало бы сказать какой-нибудь лозунг, но, знаете, не люблю все эти лозунги, как один древний греческий философ, Анахарсис, родом с Днепра, и вот это вот Хар... Какое-то родное, а может быть, он где-то с наших краев был. Он говорил такую фразу, когда государство начинает убивать, оно заставляет называть себя Родиной. Или, или как у Солтакова Щедрина, если взывают о патриотизме, значит проворовались. Удачи вам всем!